Всем привет! Сегодня песня посвящается симбалатинским зимним рыбакам. И речь пойдет о Шульбинске. Музыку взял у Владимира Семеновича. Голосом, конечно, не потяну, как он, но по возможности постараюсь. Подвохи в сети друг друга зовут. Телефон не смолкает, WhatsApp ревут. Тает лед на глазах, могут выезд закрыть. Им рыбалка важна, как воздух, вода, другая жизнь им не нужна. Вот так мы мечтаем о море Шульбинск. 150 смс, вопросы не счесть, меню обсудить, сколько пить и что есть. Вот так мы мечтаем о море Шульбинск. Болтает народ, лишь на титьках берет, а может сегодня наоборот. Есть жрец, и мы щуку возьмем на пеньках. Нет, Юра кричит, политарку рванем, может окуня там для поджарки найдем. Такая дискуссия при сборах Шульбинск. Шепчет малой, не забудьте весна, на косылку надо сороги теть мать. Такая дискуссия при сборах в Шульбинск. Червяя пары, шмором и шимот, и, пожалуйста, Лех, не забудь ничего. Ты, а главное, куб, сковородку и стол. И сколько вас харь волобой спросил, никто еще список не огласил. Такая дискуссия при сборах в Шульбинск. Ролду на сколько горящей конины, а сколько спиртного необходимо. Так идут у нас сборы в Шульбинск. Здесь нет автобана, собьешься с пути. Здесь грязью и снегом канавы полны. И Игорь волнуется, стойко стучит. Кабы доехать, кабы не встрять, так хочется нам порыбачить опять. И вот так нас встречает море Шульбинск. Прогноз неплохой, за погодой следим. Вчера ветер стих и минус один. Вот так нас встречает море Шульбинск. Первый прошел, слепнул глаза. Искрами лед пробила слеза. Плющит то жопой диван, тому не понять. А счастье не знать, с чего начинать. Лунки бурить и 100 грамм наливать. Хочется все необъятное сразу объять. Поставили тут же чертили жерлицы. Сработали две, как не напиться. Мы же шульбинские, давайте на стол собирать. Запах по морю, блюдо скворчит. С азартом борется наш аппетит. Леха командует смело подвохи обед. Над кашей картошкой, яйца по кругу. По такую закуску налить я буду. По ебуриху кушаем на море Шульбинск. И не важно, сколько рыбы поймаем, важно, кайф какой испытаем. Вот так мы рыбачим на море Шульбинск.